обещаю быть весна Долго ждет отборного зерна башня И живу я на земле доброй За себя и за того парня Я от тяжести такой горлюсь, Но иначе жить нельзя, есть все звучит во мне его голос, все живет во мне его песня, а степная трава пахнет горечью. С нашей семьи в прошлом году похоронили моего внучатого деда многие может быть он фронтовик был многие может быть его помнят это арюлин дмитрий алексеевич который жил здесь в Симпосе. вот замечательный души человек вот брат моего деда который тоже погиб на фронте виктор алексеевич арюлин вот. Ну, я думаю, что каждому из вас есть кого сегодня вспомнить, вспоминая с радостью Дни Победы, вспоминая тех, кто трудился в тылу, тех, кто делал все для того, чтобы приблизить этот э, День Победы. И вот вчера Олег Петрович сказал, мы вчера встречались здесь тоже недалеко с ветеранами о том, что так же, как и в 1945 э, году, День Победы пришелся на пасхальную седмицу. Вот. Я думаю, то, что поскольку, поскольку для христиан случайности не бывает, это такой хороший, добрый знак. Вот сегодня мы тоже открывали памятник в Ахтырке воинам погибшим, которые ушли на фронт из Ахтырки. Вот. И э, там было небольшое услужение даже такое, памятник, освещение памятника. Вот. Ну, одним словом, я, дорогие мои, вас всех поздравляю. И не могу вам не сказать тех слов, которые говорят христиане друг другу в светлую седмицу. Христос воскресен! Христос воскресен! Христос воскресен! С праздником, дорогие мои, с воспоминанием о Великой Победе. Мы каждый год встречаемся и на Пасху, и на День Победы, и на Новый год. Рад вас всех видеть и хочу пожелать вам доброго здоровья, крепости, сил, чтобы внимание и любовь и забота близких были всегда с вами по пути вашей жизни чтобы ничто вас не огорчало, а больше радовало. Спасибо вам большое за ваши труды. Спасибо вам большое за то, что вы есть. Еще раз с праздником, с днем победы, ну и, конечно же, с Воскресением Христовым, с Пасхой. Христос воскресен! Будьте здоровы! Многих лет вам жизни! Спасибо. Спасибо большое, Олег Петрович, за ту помощь, которую сегодняшнего мероприятия. Великие события в жизни нашей страны.